Как выбрать хороших исполнителей? Все очень просто. Нужно соблюдать всего несколько моментов. Никогда не верьте строителям на слово. Обратитесь к их предыдущим заказчикам. Возьмите номера телефонов, по возможности встретитесь вживую. Задайте интересующие вас вопросы вживую, вас будут обмануть гораздо сложнее. Спросите, удовлетворило ли их качество ремонта, соблюдались ли сроки, не пропадали ли строители во время производства работ. Следующий момент. Предложите разбить платежи на части и платить только по факту после приемки работ. Также все это нужно подкрепить договором. Вот при соблюдении этих нескольких факторов вы с вероятностью в 95% сможете подобрать себе хорошего исполнителя, либо компанию, либо отдельно мастера.